Нивы побелели, скоро жатва. Ждут поля умелых наших рук. Время коротко, и ждать до завтра мы с тобой не можем, милый друг. Есть опасность потерять посевы. Над полями стаи птиц кружат. Земледельцы, труженики, где вы? Все за дело урожай спасать. Непогода наступает быстро, с ней идут холодные дожди. Тихо с кленов облетают листья, ты погожих дней уже не жди. Если злак созревший мы погубим ленью, равнодушием своим, сильно огорчен хозяин будет. Чем мы оправдаемся пред ним? Время жатвы, нивы побелели, срочно нужно урожай спасать. Помоги, Господь, чтобы мы успели жатву в твои житницы собрать. Аминь.